Вообще обалдеть. Я не думал, что мы даже так и выиграем. Я думал, мы там на 7 выиграем, а тут такой рывок выдали. Непредсказуемый даже. У тебя пошла игра в финале, да, там во второй, в третьей, четверти. За счет чего? Ну, я думаю, что из-за носков. Я счастливые носки одел. Я, я полагаюсь на носки. Все. Все были настроены очень сильно. В отеле очень настраивались и выиграли. Что говорил тренер, что говорили ребята? Ну, мы там в отеле чуть-чуть бал, баловались, думали, что проиграем. Потом в раздевалке нас собрали, мы в первой четверти вышли, а вторая уже неудачно пошла. Кого бы ты мог а, отметить в своей команде, потому что ты сегодня лучший бомбардир, да, но все, конечно, играли здорово. Ну, я не могу рассуживать. Я, ну, я могу ответить пятерку. Вот, э, Ваня, вот этот маленький, пятый номер разводящий, да. Илья. Девятый номер. И высокий Леша 14. Они очень хорошо собрались и играли. Вообще-то первый раз, наше призовое место. И сразу первое, это очень приятно. То есть вот, первых три, вот это третий уже чемпионат в Юбл по этому возрасту. В Первый год мы были восьмыми. В прошлом году мы были пятыми, хотя заслуженно могли уже быть третьими. Но немножко не хватило опыта. То есть в этом году даже не я, а ребята сами себе поставили задачу быть только на первом месте. То есть и они своего добились. То есть я им помогал как мог, но они бойцы, они молодцы. Мы понимали, что не будет легко. Мы, э, во-первых, мы знали прекрасно, что я был уверен, по крайней мере, что будут тяжелые игры, хотя бы только потому, что мои ребята не имеют опыта финальных игр. То есть то, что они хорошо подготовлены и там много чего умеют, в этом я был уверен. Но психологическое состояние ребят не менее важно для баскетболиста, чем техника там, и физическая подготовка. Я, как бы, то есть, честно скажу, где-то опасался, что может не хватить опыта, может не хватить психологического настроя. Но, опять-таки, они справились, и я очень рад за это, за них. Вы ожидали, что такое большое преимущество будет в финале? нет, в финале? нет, честно скажу, что нет. То есть, э, мы, были, мы играли с Мариуполем в этом году тоже еще одну игру в Мариуполе в начале сезона. Мы им проиграли три очка и в очень в очень упорной борьбе. и на тот момент конечно они были ну, как бы сильнее нас очевидно. то есть никто не говорит что там в общем то есть они играли очень хорошо. И в этот раз я так ребятам и сказал, что простой борьбы не будет. то есть даже если мы уже опередили их в чем-то, они его не отдадут. во-первых у них больше опыта, игр в, финальных, в финальной части. Во-вторых, они, естественно, играют дома, на своей площадке. Стены помогают. И поэтому будет тяжело. Благодаря тому, что вот лучший игрок турнира, наш Игорь Дубаненко, провел такую прекрасную третью четверть. И наш капитан команды Дударь Иван, пятый номер разыгрывающий, и немцу Илья, крайне нападающий, наш основной, провели хорошо четвертую четверть. То есть вот за счет этого как бы выровнялись и победили с таким хорошим преимуществом. Мы играем одновременно два турнира и 98 и 97 год рождения. Точно так же, допустим, как Мариуполь играет еще и Евролигу. То есть у нас есть свой дополнительный турнир, который здесь в Украине играем. И пока как бы, начинать думать о следующем сезоне, я думаю, что еще рановато. Ребятам нужно отдохнуть, нужно подумать, проанализировать все ошибки за сезон, над чем работать, провести плодотворное лето, и тогда уже где-то в сентябре месяце можно будет о чем-то говорить. Пока как бы, только, только, эмоции пока переполняют голову о том, что как бы, вот так закончили сезон, достаточно благополучно, и как бы, все очень рады, поэтому пока только, пока только радость. Спасибо вам